Вітаю, друзі. Мене звати Євгенія Кутнова і це щоденний аналіз подій з полковником Збройних сил України Романом Світаном, Романа Григоровичу. Я рада вітати вас у нашому ефірі. Бажаю всім здоров'я! Навзаєм, давайте розпочнемо нашу розмову із події, які відбуваються в тимчасово окупованому Криму. Знову повідомляє телеграм-канали про сильні вибухи у населеному пункті Вітіно. Чекаємо, звісно, на подробиці, але тим не менше вже повідомляють, начебто, про приліт туди, де стояв С 400, а також зберігалися боєприпаси. Чи можна говорити, що це є розвідка по ж таки? Ні, это це вже виконання задачі завоювання в вуз. Это, это, уже уничтожение зенитно-ракетных комплексов, радиотехнических, локаторов радиотехнических войск. Это уже несколько дней идет. Это как раз такое преддверие может быть к массированной такой, серьезной массированной атаки. Но опять же, такого рода действия уже раза три как минимум начинались и останавливались. Вот как помните, мы говорили, как бабка пошептала называется. Начинают уничтожать ЗРК, начинают уничтожать РТВ, российская и остановка, то есть, а бы это не было еще раз вот таким фальш-стартом, так называемым. Реально, конечно, такого рода операции выполняются при, перед массированными уже атаками по военным объектам. То есть, сначала уничтожается ПВО противника, весь спектр ПВО, кстати, вот недавно, несколько именно локаторов РТВ было уничтожено и, естественно, зенитно-ракетные комплексы. После этого заходят ударные механизмы, то есть либо это ракеты, беспилотники, ракеты и авиация, кстати, в том числе. А потому, ну, посмотрим, вот еще раз повторюсь, третий или четвертый уже такой заход, чем он закончится, будет понятно где-то через, ну, наверное, неделю-полторы. То есть от, от такого рода операции длятся где-то до трех-четырех недель. По більшому шоту, по тому посмотримо та от концу, вернее, вірні вслідчого місяцю, это вже буде поняття. Роман Григорович, в цьому контексті, в контексті було повідомлення від наших сил оборони півдня про те, що росіяни накопичують свої війська в районі Кінзбурзької коси, щоб тримати там оборони і не дати нам форсувати Дніпро. Крім того, ну одного ж таки додатково ці удари по Криму. Також була заява від Олександра. Сирського він он на зустрічі з с нашими військовими, так и блогерами. Не про те, что у нас будет буде не только оборона, а и также и наши наступательные действия. Салонцев же как подій. Ну, это может быть начало только самого процесса такого. Допустим, для того, чтобы освобождать Крым наземным путем, ну то есть наземной операцией по Крыму надо несколько месяцев работать ракетами и авиацией в том числе. Вот это как раз не три 4 недели. Это где-то 3-4 месяца, наверное, она будет от, обрабатывать военные объекты в Крыму, начиная там от, от наверное, Керченского моста, а то и Тамани, скорее всего, туда уже поглубже. И дальше уничтожая логи, логистические цепочки противника, естественно, военные объекты, плюс отрабатывать по личному составу и технике. Ну, это по-нормальному, это, это по-правильному, когда должна авиация отработать, Э, то есть нач сначала, начинает э, уничтожение, идет ПВО противника, то есть завоевание превосходства в Для чего? Для того, чтобы потом могла авиация заходить и начать работать уже непосредственно э, свободно падающими, оптимальный вариант, авиационными бомбами. То есть это должны быть штурмовики и бомбардировщики. А вот после того, как уже отшлифуют э, бомберы, после этого только наземная операция должна начинаться. Поэтому, но ну, это по-правильному, это так, так сказать, по описанному. Кстати, именно такая тактика везде используется за последние ну, лет 40, наверное. Вот именно в таком, ну 30 так это точно, если чуть больше, если смотреть с 91 -го года, очень хорошо такая тактика показала себя в Ираке в войне против практически советской армии. Ну, то есть иракская армия была напичкана в основном советским оружием. Та же самая картина, как сейчас российская армия. Несколько месяцев авиация работала, отминусовывала в все это российское иракское железо, а потом только пошла наземная операция. Естественно, это дало возможность и наземным частям быстро выполнить боевую задачу. но, ну, естественно, с меньшими потерями. Потому начало, как начало завоевания превосходства в воздухе, это можно говорить. Ну, а то, о чем говорил Сырский, это не может быть, допустим, стратегической какой-то операцией. Это, скорее всего, максимум оперативно, и то вряд ли, потому что у нас недостаточно сил свет. Может быть, он говорил о какой-то тактической операции по улучшению наших позиций. А оптимальный вариант – это сейчас работать по Восточному фронту. То есть он, кстати, как раз в последнее время генерал работал именно там, непосредственно в войсках, обнадежил дополнительными некоторыми поставками и привез их, в принципе, то есть он их и предверил. И сейчас, я думаю, как раз вот что-то может быть по восточному фронту. Но для того, чтобы решать вопросы так даже тактического уровня да, или оперативно-тактического уровня, оптимальный вариант, конечно, растягивать противника по фронту. Потому так как мы на северном левом участке, мы их удерживаем в районе Курска, то есть оттянули туда максимально, то оптимальный вариант на правом участке фронта, то есть на южном, в районе тоже Кимбургской косы развернуть боевые действия, не исключая возможности вот ну это если знать количество сил средств, можно развернуть операцию в ближайшее время в, на том же в том же Приднестровье, но вот точно тогда уже у россиян отравят все все остатки мозга. То есть много направлений, с десяток, как минимум, где можно допустим оперативно-тактические действия провести, если будет достаточное количество сил средств. Тем более, что сейчас у нас собираются бригады уже. Те, которые проходили обучение в Европе, начиная от француз, во Франции, наша Анна Киевская уже в Украине разворачивается, то есть где-то на каком-то из направлений. Естественно, еще несколько бригад уже заходят в страну. И их тут же поставят в строй для выполнения боевых задач. Это может быть как раз такое преддверие некоторых оперативно-тактических контрнаступательных действий. Но еще раз повторюсь, это не стратегические действия. Роман Григорович, я все ж таки уточню, тому що ви кажете щось може бути зокрема на східному фронті, але ж ми знаємо, що там росіяни наразі ну максимально тиснуть. Також Путін взагалі не шкодує е, живої сили, і тобто, не ну не вже дійсно там, ну коли ви говорите про якісь контрнаступальні дії, так це можливо тільки про те, що нам потрібно втримати оборону або, або все ж таки чи дійсно ми можемо і, і атакувати, навіть перейти в атаки. Ну, дело в том, что россияне, наступая на данный момент, а в основном у них оперативные прорывы на Восточном фронте, то есть в район Покровска сейчас некоторые оперативно-тактические прорывы в районе, там, допустим, того же Константинополя. То есть, и, но эти прорывы сами по себе они же подставляются флангами. То есть любая серьезная фланговая атака, это вклинение переводит в режим оперативного окружения. То есть у россиян очень большие проблемы. Пока мы удерживаем Курахова, у нас есть возможность ударить по флангам. И по вклинение российского, и того же Константинопольского. И Велико Новоселковского, кстати. Они там тоже довольно-таки опасно разворачиваются. То есть подставляясь практически, подставляя фланги, они ж фланги не укрепляют. Потому любая операция только накачанная, естественно, силами и средствами исходя из определенных коэффициентов, она может быть очень сильно успешной сейчас, а именно вот в этих в, в движении, так, пока не зарылись россияне, пока не остановились и пока у них голые практически фланги, причем вот это касается и восточного фронта, то есть вот двух прорывов оперативно-тактических, оперативных, оперативно-тактических. Касается в том числе и Луганского направления, то есть района Купинска, допустим, района Боровой, от Купинска до Боровой. Там тоже россияне да, довольно-таки серьезно подставились. Плюс, не исключая возможности, мы с вами сколько раз об этом говорили, готовность есть у наших войск, по крайней мере, двигаться в сторону того же Брянска и Белгород. Ну имеется в виду на Брянскую и Белгородскую землю заходить и разворачивать примерно такую же операцию, как сейчас на Кучине. Потому э, у нас практически полторы, даже две тысячи километров фронта, если так брать с того же Приднестровья до э, Брянска, э, с десяток, больше десятка направлений э, перспективных. А уже из этих направлений какой выберет э, Генштаб или Главком, они что то это не знают. Тому ми просто можемо там сенсі понаблюдати спрогнозировать спрогнозірувати бойові дії. Наш генштаб підтвердив ураження нафтобази у Ростовській області. Повідомляється, що влітку цього року вказана нафтобаза вже зазнавала атаки сил оборони, яка є частиною російського військово-промислового комплексу, що забезпечує постачання нафтопродуктів для армії Російської Федерації. Роман Григорович, це могли бути не тільки дрони. Ну, это надо просто понимать. Это база госрезерв, нефтебаза госрезерв. То есть мы по ней действительно отработали летом, не долетели там до Новошахтинского НПЗ, отработали по базе, плохо горело, а база госрезерва, россияне ее используют в качестве, в качестве то есть расходного, расходного блока через него транзитный так называемый блок, то есть через него не только резерв, достается резерв, закачивается новое топливо, то есть идет такой э, целенаправленная поставка в основном на как раз на Восточный фронт. Важно было и по ней тоже отработать, хотя реально, конечно, оптимально работать по нефтеперерабатывающим заводам. Дроны сегодня шли в сторону Новошахтинского НПЗ, вот по базе по этой попали в том числе, и дроны шли в сторону Туапсинского НПЗ, а может быть и на Новороссийск, то есть там тоже были несколько десятков дронов, которые заходили, это наши дальние дроны, те, которые используют в основном службы безопасности, главное управление разведки, силы спецоперации, сейчас уже и воздушные силы вооруженных сил Украины. От ви говорите, де дрони йшли і в напрямку Туапсе, Так, така повідомляється, що там таке диміло, так і ймовірно говорили про те, що був уражений великий десантний російський корабель. Роман Герович, а якщо говорити про важливість цілі? Ну тобто НПЗ чи корабель, що нам важливіше? Все зависит от количества, допустим, дронов, средств поражить. То есть, если есть достаточное количество, то надо и то, и то работать. То есть, и НПЗ, а дело в том, что Табсинский НПЗ, он не просто не перерабатывающий завод, это еще и терминал. То есть, у него есть причалы, через которые он может загружать топливо в суда и в корабли военные в том числе почему он является и военным объектом потому важно здесь уничтожение может быть сразу и военного корабля или судна которое перевозит топливо и самого НПЗ я думаю тут одна так сказать на одной полочке стоят по важности опять же корабли просто разные бывают НПЗ то он понятно он кстати меньше терминал меньше новороссийского, естественно, но тем не менее дружать он тоже может. В принципе не сильно большой НПЗ, но тем не менее расположенный на в, на Черном море. А, а корабли тоже разные бывают. Корабль кораблю рой. Если если брать там то, ту же Москву и туапсинский НПЗ, то понятно, Москву надо было дать. А если какой-нибудь сторожевик и НПЗ, конечно, НПЗ. То есть, здесь просто немножко разные понятия. Но можно можна констатировать, что как-то певна активизация с нашего боку, саме когда мы говорим про уражения военных объектов на территории Российской Федерации на Раде? Однозначно. От после, того, как, после того, как у Байдена вытащили двух наушников из ушей, Салева и Бернса, что-то произошло в Белом доме. Ну что там, какая реальная причина, это только Белодомовские знают. Но реально произошло, и последнее время, вот мы вторую неделю практически видим, реальную активизацию работы по российским объектам. Причем одно дело военные объекты в нашем Крыму, российские, а другое это уже по российской территории, тоже тот же Туапсе, тот же Новошахтинск, не говоря уже там по Курском направлении. Но это наши средства поражения. То есть это наши ракеты, наши дроны, в принципе, мы сами выбираем в этом смысле цели. И произошло, то есть я бы сказал так, что санкции Малюка Буданова получили второе дыхание. А вот кто-то под дых им в свое время дал, мы же видели это с лета, сколько мы матюкались каждый раз, когда дроны идут, поджигают какую-то бочку, а НПЗ обходят там, попробую еще выпить лень лавировщики. А вот сейчас опять, опять началось это, это выполнение этой задачи. Вопрос, когда она закончится. Потому что это уже или третий, или четвертый этап. Начать, начинаем, а заканчивать не получается. Вот, как, как в жизни. Лучше уж никак вместо этого не будет. Вот здесь вот надо сделать по, по нормальному Сейчас, по крайней мере, у нас есть два месяца, пока там Трамп решит вопрос, как ему дальше в этой жизни жить. У нас есть два месяца отработать по российским по российским военным объектам, ну естественно по российской нефтянке, а это одна из основных, один из основных механизмов получения валюты российской экономики военной. Тем часом мы видим, что министр обороны Российской Федерации Білоусов прибыл до КНДР. у него там запланирована встреча с министром обороны и с Північної Кореї. Скажіть, будь пожалуйста. Про что тут нужно и тьма. ну Участь, так солдат Пеничной Кореи, мы уже бачили. Там баллистические ракеты мы уже чули. Сейчас что-нибудь может быть тут про расширение военной співпраці? Ну, количество так это точно. То есть количество боеприпасов, количество личного состава однозначно не будут проговаривать, потому что это первые пробные пробники, так называемые. 10 тысяч северокорейцев ⁇ это первый пробничек. А вот дальше уже, наверное, будут проговаривать то есть увеличение количества военнослужащих. Технику вряд ли, допустим, Северная Корея увеличит больше, чем может. То есть она уже поставила на максималы поставки боеприпасов, и тех же средств поражения, то есть и техники в том числе. Это только если Китай будет помогать, ну, вернее, через Северную Корею увеличит поставки, тогда можно Северную Корею считать как такой прокладкой все-таки больше китайское все-таки чего-то сверх того, что есть, допустим, и уже Северная Корея поставила, вряд ли, потому что они практически все, что могли поставить, уже поставили, от техники до, до личного состава. Вряд ли они там сух паек собачий будут поставлять, а вот весь, весь спектр техники уже есть. Роман Григорочу, сьогодні президент Володимир Зеленський говорив із канцлером Шольцем, та він там подякував за допомогу ППО, так як вона дає Німеччина Україні. А також вони обговорювали дзвінок Шольца з Путіним. І Володимир Зеленський каже, що очевидно, що тільки сила зброї та сила дипломатії разом можуть примусити винуватися війни до миру, і що мир можливий лише завдяки силі. Як би ви протрактували ось ці слова Володимира Зеленського після розмови з Шольцем? Ну, там непонятно, о чем был разговор, и непонятно, зачем это завязали на звонок Путина. То есть уже в свое время Шольц получил довольно-таки серьезную э, порцию э, на свою голову за этот звонок, еще раз его прочехвостить. А если не чехвостить Шольца, то узнавать, о а что там Путин говорил, ну, тогда это очень плохо смотрится. То есть сам, сама по себе тема, она довольно-таки капризная, если так сказать, в этом смысле. И сам звонок, и разговоры про Путина в этом смысле. То есть позвони мне, позвони. Ну, не очень, не очень хорошая ситуация в этом смысле. Но это об этом больше знает, наверное, все-таки два этих говорилки, о чем они там говорили именно. А то, то что дипломатическим путем на кого-то надавить, да не давится дипломатическим путем. Ну, не решаются военные вопросы, дипломатическим путем. Если уже вопрос после войны дипломаты начинают решать, так это значит, кто-то капитулировал. То есть решать вопросы капитуляции ну, не, в Укра... не в украинских реалиях, так это точно, можно не дорешаться. Якщо ще говорити про міжнародні заяви ну, західних лідерів, екс-прем'єра Британії Борис Джонсон сказав про те, що наші війська, британські, він має на увазі, мають допомогти захистити кордон України. Він каже, що британські війська можуть бути розгорнуті в Україні для підтримки режиму припинення вогню. Він каже, що ця пропозиція може сподобатися Трампу і іншого варіанту він не бачить. Роман Григорович, так все ж таки, от. Про розміщення британських військ. Скільки я розумію, Джонсон говорить про лінію розмежування. Так ви завжди говорите про те, що це технічно неможливо, тим не менше, ми чуємо заяви західних лідерів. Полмільйона з однієї сторони, армії, полмільйона з іншої сторони, армії. ширина фронту 1500 км. Щоб розвести ці дві армії, треба ще полумільйонну армію, розвернути на 1500 кілометрів. Де Джонсон візьме полумільйонну армію? Британської армії столько людей немає. Потому эта тема в никуда называется. Она может быть там для дипломатического какого-то сопровождения. Но вот именно для этих целей это из области фантастики. Вопрос разворачивания, допустим, британских сил стабилизационных возможен вдоль линии границы с Беларусью. Даже не исключаю с Россией, допустим, там по Брянщине, но этого нам больше мешать. Нам-то как раз наоборот, нам надо заходить на российскую территорию. Потому где их там разворачивать? Против кого-то, против нас, что ли, то есть нас туда не, не, не пускать. Ну, большой вопрос. То есть не, нет конкретики. То есть, вот пока все эти заявления политиков бросаются в воздух, такое впечатление: что либо они полностью не прорабатывают тему и так сказать, заявление ради галочки, либо специально прячут именно саму суть вопроса, пытаясь вбросить в режиме вброса, не более того. Ну вот нет конкретики. Вот, честно сказать, с точки зрения военной, говорить здесь не о чем. Потому что ничего не сказать. То есть много, много слов, а действий за этими словами не видно. Ввести э, войска для чего-то, для чего, конкретно для чего. То есть, э, как это говорится, там, ввести там три бригады для разворачивания войск э, от населенного пункта Васильевка до населенного пункта, то, допустим, Работина. Ну, это вот так тогда можно это проговаривать. А это такое заявление «в никуда» называется. «Позвоните в рельс». Ну, вот примерно так. Вот эти все заявления дипломатические, заявления с помощью танцев с бубнами, вызыванием духа восстановить войну, ну и так далее, и тому подобное. Это вот из, одного, из одной серии. Нет абсолютно никакой конкретики, никто о конкретике не говорит, потому нет смысла этого все анализировать. Пока в никуда вопрос. А сам, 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 сама идея ввода, допустим, британских войск для выполнения боевых задач, опять же, для выполнения боевых задач, это, это один заход. Для выполнения стабилизирующих каких-то механизмов это другой заход, это совсем другая линия границы, линия фронта, допустим. То есть румынские войска могут стать на границе между, допустим, Украиной и Приднестровьем. Только вопрос для чего, опять, чтобы не дать Приднестровцам на нас напасть, так они и не будут это делать, а чтобы не давать нам нападать на Приднестровье, то есть на российскую армию в Приднестровье. Так нам этого не надо. Потому что здесь очень сложно подойти с анализом, допустим, пока не конкретным как таковым цель. Добре, Роман Григорович, звичайно, при нагоді, якщо буде більш конкретно, ми обов'язково проговоримо саме. Давайте про наші внутрішні проблеми, міністр внутрішніх справ Клименко він побував із робочим візитом у Донецькій та Харківській областях і сказав власне про те, що для підвищення ефективності залучених з сил Ітегруємо поліцейські стрілецькі батальйони до бойових бригад національної гвардії. Це про те, що силовиків потрібно ставити в стрічі. Ось яке, яке рішення? Як, якого ефекту ви очікуєте від цього рішення? Як ви вважаєте? Ну, они уже стали, ну, часть, по крайней мере. И нацгвардия, и нацполиция как раз вот остановив, остановили российское наступление в сторону Покровска. Это как раз постановка в строй силовиков. Практически чуть ли не в полном составе нацгвардия вышла, выставила свои бригады, ну там есть определенные ротационный момент. и плюс нацполиция. Просто нацполиция, мы это, вот это вот, скорее всего, дошло до командования, нацполиция, мы несколько раз с вами это говорили, нельзя было выводить нацполицию на выполнение боевых задач в составе так, полицейского э, подразделения. Этого нельзя было делать ни в коем случае. Их надо было инфильтровать в вооруженные силы Украины, то есть заводить в ВСУ. И тогда они в составе ВСУ выполняли бы боевую задачу, тем более с, с меньшими, намного меньшими потерями. Либо один из механизмов, это да, может быть, правильно еще придумали в составе МВД, это заводить нацполицию в состав нацгвардии, то есть инфильтровать уже в нацгвардейские бригады. Они чуть лучше экипированы, хотя еще тоже не дотягивают до э, общих э, определенных э, стандартов в вооруженных силах Украины. Потому этот вопрос не снимается. То есть это такая половинчатая, правильная, но половинчатая решение. Реально это надо было нацгвардию полностью, в полном составе, заводить вооруженные силы Украины и мы бы забыли о том, что у нас нацгвардия жандармская выполняет жандармские функции в составе Министерства внутренних. То есть ее давно надо уже было передать не просто в управление, а именно в подчин... в состав ВСУ. Вот, вот тоже. Нацгвардия выполняет боевые задачи э, против противника внешнего, и министр внутренних дел ее инспектирует. Да не МВД должно ее инспектировать, МВД вообще не должно быть. Не инспектировать, а отдавать команды должен Сырский, э, Генштаб вооруженной силы Украины. Вот это правильно, вот то, что сейчас мы говорим, это неправильные действие, это та, э, наша ошибка, это системная ошибка, которую мы до сих пор не исправили. МВД надо просто-напросто ликвидировать в этом смысле, в том составе, который у нас сейчас есть. Нас полиция прекрасно справится с задачей внутренней, там 100 тысяч человек, есть и довольно-таки хорошие профессионалы, их надо просто ставить строй уже подслужившие в вооруженных силах Украины или э, заводить в ВСУ, пусть это будет нацгвардия в составе ВСУ, возвращать обратно. То есть эти 100 тысяч будут тоже в ротационной основе, на ротационной основе работать. Ну и нацгвардию мы уже сказали, то есть в состав ВСУ. Там еще есть пограничники, которых тоже инспектируют министр внутренних дел. Ну пограничники и министерство внутренних дел, ну небо и земля. То есть погран войска в этом смысле должны быть войсками. Реально, опять же, оптимальный вариант в составе генштаба, то есть под управлением генштаба в составе вооруженных сил Украины. Остается в Министерстве внутренних дел непонятно, что полторы 150 тысяч где-то еще личного состава. Это непонятно, кто там есть час МЧСника, вернее, службы по чрезвычайным ситуациям. Есть некоторые еще сервисные службы и вообще непонятно, что это за люди. То есть полторы тысячи, 150 тысяч человек. Вот можно ставить в строй, это военнообязанные практически. А 150 тысяч человек непонятно, чем там занимается. Потому МВД в этом смысле надо уже давным-давно сокращать. Это вот то, что делал, делал в свое время Саакашвили. Ну вот этот шаг, допустим, то, что э, наконец-то нацполицию хотя бы, хотя бы инфильтровали в нацгвардию, так это хороший шаг. Ну, спасли пацанов, называется. Молодцы. Роман Ригоровичу, традиційно три бліт запитання от ви згадували сакашвілі про Грузію вас запитають. Скажіть, будь ласка, Грузія на сьогоднішній день є відзеркаленням України в листопаді 2013 року? Ну можна сказати, да, тільки, що, именно, от, так. тільки іменно відраження, так не в чистому. То есть Примірно такі же на даний момент, примірно такі же там сейчас события происходить. К чему они приведут, но ну, это будет понятно в ближайшее время, хотя там довольно-таки сильна, конечно, российская прослойка, особенно олигархическая. У нас, у нас в бывших, среди бывших союзных республик Советского Союза проблема, две проблемы, я бы так сказал. БРМ – это бывшие работники милиции, они до сих пор еще управляют процессами и очень плохие. И олигархи вновь появившиеся, так называемые. БРМ это еще с Савка остались, а вот олигархи появились. Вот эти олигархи в Молдове этот плохотнюк, в Грузии свой олигарх. Ну, у нас еще десяток до сих пор воду мутят, никак их никто на место не поставит. Начиная от Кучмовского, этого с зятьком своим олигархатом. Роман Григорьевич, ударим на 300 километров. По Российской Федерации уже недостаточно, потрібно хотя бы на тысячу километров. Ну не уже а вот месяц назад уже было недостаточно, потому что россияне за 300 километров Байден, мы же говорили, самый лучший зенитно-ракетный комплекс у россиян это Байден со товарищи. потому что они прикрыли практически всю российскую авиацию, давая ей возможность отойти за 300 километров. Сейчас уже и, и, и тысячи может быть мало. Ну, допустим, те же джазмы, если 950 километровые, и они уже не решат вопросы, допустим, те, которые нам надо решать по уничтожению российской авиации. Нужны тамагавки. Это, это реально. Вот та, тот запрос, который был несколько месяцев назад, а мы об этом с вами года два уже говорим по поводу тамагавков. Так вот, тамагавки нужны. Дальность должна быть 2-2,5 тысячи километров для того, чтобы можно было контролировать российскую тактическую авиацию на земле вчерашний ракетно-дроновый удар был дорозведывальным э, нет это была серьезная э, атака была да, довольно-таки продуманная До, долго э, она готовилась да, и, то есть это нет это основная атака была Вопрос ее повтора может быть, причем повторы даже в ближайшее время, поэтому надо быть предельно осторожным. Они сейчас проведут доразведку, корректировку и дальше могут нанести еще один шлифующий удар, так называемый. Роман будем Ковати за тим, як будуть розвиватися події. Звичайно, будемо аналізувати. Щиро дякую за всі ваші цікаві відповіді. Дякую за те, що ви щоденно приділяєте свій час нашим глядачам та ділитесь своїми знаннями і порадами, і як ви закликали вже так наших е, е, глядачів бути надзвичайно обережними. Друзі, дякую вам за підтримку. нагадую підписуйтесь, будь ласка, на нашу платформу, залишайте свої коментарі та запитання, і ми обов'язково будемо ставити їх нашим шановним спікерам. Ще раз всім дякую за увагу і до зустрічі в наступних ефірах. Роман Григорович буде вас. Чекати. Дякую До свидания.